Всем доброго времени. Меня зовут Найдич Анна Михайловна. Я доктор-кардиолог и доктор-сомнолог. И занимаюсь я очень важным вопросом для нашего организма. Это вопросом сна. Природа дала нам сон как ресурс нашего здоровья. И это действительно так, потому что во время сна мы отдыхаем и восстанавливаем все свои силы. Сон – это ресурс нашей жизни. Как поспал, так и пожил. А для того, чтобы сон был ресурсом нашей жизни, а не просто временем, когда наше тело находится в кровати, голова должна быть очень-очень-очень спокойной и должно быть очень много кислорода. Сон – основа нашей жизни, а храп – это звук уходящей жизни из организма. Когда мы спим, наша дыхательная трубка должна быть открыта и должно быть очень тихо. Но возникает такая ситуация, когда формируется препятствие для прохождения воздуха и возникает храп, который раздражает нашу голову. Это плохо, но еще не критично, потому что дыхательная трубка открыта и человек продолжает дышать. Самое критичное состояние, когда происходит перекрытие дыхательной трубки, остановка дыхания во сне или обструктивное апноэ сна. В этот момент времени резко падает кислород, повышается углекислый газ, наш мозг пугается, подбуживается для того, чтобы чуть-чуть подышать и вернуть себе жизнь. Но именно это состояние является первопричиной всех наших сердечно-сосудистых проблем и катастроф. Открыть дыхательную трубку совершенно реально можно. Для этого используются аппараты, которые позволяют создать избыточное положительное давление в верхних дыхательных путях. Если дыхательная трубка закрыта, мы не дышим, мы не отдыхаем во сне, и мы все равно болеем, нравится нам это или нет. Если мы восстанавливаем дыхание во сне, мы живем, мы активны, мы здоровы и мы успешны. Многопрофильная клиника Парацельс занимается решением вопросов диагностики и лечения любых нарушений сна, включая храп и остановки дыхания во сне.